Приветствую всех друзей и подписчиков моего канала, а также гостей, которые зашли на канал. Сегодня я хочу рассказать о моем приобретении, о моторе Вихрь водомет, вернее Вихрь с водометной насадкой Ветер. Итак, расход мотора немного больше, чем расход Вихря. Если в мануале у простого Вихря написано, что он расходует 10 килограмм бензина в час, то этот должен расходовать на 25% больше. Также теряется мощность. Если у Вихря 30-го 27 плюс-минус 2 лошадки, то у этого мотора еще лошадок на 5 должно быть меньше. Но можно смириться с этими недостатками в пользу проходимости. Мы же берем эту насадку для проходимости, а не для экономии бензина. Если осмотреть внимательно мотоголовку этого Вихря, стандартная мотоголовка с контактным зажиганием, нет верхнего стартера, надо будет установить. Стоит стандартный бензонасос, стандартный карбюратор, катушки зажигания, надсвечники под замену, скорее всего с бронепроводами. Так, что тут еще? Какая разница? Но если посмотреть, на Дэдвуде имеется вот такой вот бочонок с резьбой, к которому крепится тяга, которая регулирует конденсаторы на моторе. Видимо, предыдущий хозяин вывел наружу для удобства замены. Если вдруг конденсатор перестанет работать, чтобы можно было, не надо было снимать маховик, можно было вот так вот просто открутить и поменять на другой работающий конденсатор и дальше плыть. Здесь у мотора выходит, как обычно, два провода. Стоп, глушилка. В планах сделать так же, как на моем Вихре. Вывести провода, папку-мамку. И вывести вот к стандартным проводам. И кнопки стоп-двигатель для удобства. В этом году я ее много раз тестировал. Честно говоря, показал себя на 5 с плюсом. Очень удобная вещь. Всем советую. Взял ручку обычную от газона. И внутрь ручки вмонтировал стандартную кнопку. Так выглядит импеллер водометной насадки. Мой импеллер выполнен из металла какими-то умельцами, а стандартный импеллер, который с ним шел, он выполнен из какого-то сплава. Вот видите, видимо, поймал пару камней и обломал две лопасти, поэтому предыдущему хозяину пришлось заказывать. Вот. Это вот стандартный импеллер. Сейчас зима, где надо смажем, где надо подлатаем, немножко переберем местами. А вообще в планах, когда откроется водомоторный сезон, сделать испытание этого Вихря с этой насадкой на воде, сделать замеры через GPS, чтобы точно сказать, как он идет, сколько он идет, с судоводителем и с пассажирами. Потому что одно дело слухи, а другое дело, когда померишь сам. Надеюсь, мое видео было интересным. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому не понравилось, дизлайки. Пишите в комментариях, что не понравилось. Буду снимать обзоры дальше. Всем удачи. До скорой встречи.